отношения часы в зависимости от субстрата, из которого биогаз получится. Основные негативные компоненты биогаза, это, конечно, осеновый углерод, поскольку его следовые части вызывают коррозию металлических частей для газового оборудования, а полпроцента – это летальная концентрация для живых организмов. Углекислый газ, который находится в биогазе, снижает его энергетическую ценность, и поэтому в несколько по природному газу. В настоящее время существует несколько систем очистки биогаза от компонентов. Это физическая адсорбция, химическая абсорбция. Вот. Но мы в своей работе, как я уже говорил, я представляю компанию «Живая энергия, которая занимается <говорит> нормальных систем, сокфиницировали внимание на биологической очистке. Возможно, ли биологические методы очистки биогаза метод на стадии производства эксплуатации. В качестве биофильтратора в очистной системе, которую мы предлагаем, мы используем микроводосы. Почему, к... почему мы решили использовать именно и Почему эти объекты настолько интересны? Во-первых, с помощью систем, которые мы предлагаем, можно делать либо полную очистку газовой смеси. Речь идет, например, о выбросах теплоэлектростанций, каких-то угольно-сжигающих и мусоросжигающих заводов предприятий, так и в сепарацию с поглощением компонентов. Это важно, например, в случае очистки биогаза. Почему же мы сосредоточили внимание именно на микроволновстве? В первую очередь, потолкнула к этому большая выбор. Существует порядка 40 тысяч описанных видов написанных описанных считается вот. Широкое распространение природы. Они есть в, в, этой комнате в воздухе, есть в земле, в почве, в, в водоемах, начиная от любого уже заканчивая мировым океаном. Вообще, в принципе, наша атмосфера, атмосфера Земли была сформирована с помощью природы. Легкие планеты это мировой океан, в первую очередь, а не Амазонки и соседи. Кроме того, вариабельность в кислотных э, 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 субстрат э, э, Высокая вариабельность э, в средах обитания, то есть имеется в виду э, кислотность, соленость э, и температурные режимы делают эти объекты очень э, интересными перспективными в исследованиях, в использовании. И самое для нас было ценное то, что в процессе жизнедеятельности клетки нарабатывают вторичные метаболиты, в частности, речь идет о Каким образом происходит фильтрация биогаза да, у нас в лабораторных условиях? Проводили этом. Условно можно фильтрацию разделить на две стадии. На первой стадии идет очистка сероводорода и углекислого газа, частично поглощение углекислого газа. Не там проходит транзитом сквозь установку, он не опасается вуглеродными, это газный край. Вот. Сероводород поглощается, э, можно сказать, полностью. Вот. Причем интересно то, что э, в результате поглощения сероводорода мы можем из клеток получать численную рефлекторные силы. Достаточно интересный сопутствующий путь. После э, сжигания биогаза атмосфера в атмосферу выделяется 5000 газ. Для того, чтобы это не происходило, мы депрессивный э, газ замыкаем на нашу биофильтрованную систему, и э, в результате в атмосферу вместо кислого газа выходит кислород, и мы получаем короткий, активно растущий дымосмотровый газ. Таким образом, э, условно, э, все это можно разделить на две стадии. Первая стадия очистки – это до сжигания, вторая стадия – после сжигания. Из биомассы мы получаем коммерческие ценные продукты. В первую очередь, мы сакцентировали внимание на фермерских как я уже сказал, и один из противометов наиболее для нас интересный – это астаксантин. Вот, эм, биомасса, которая была получена после обработки, после того, как мы выделено астаксантин, она эм, используется дальше, то есть из нее снова можно получать биоакцин. Мы получаем вот, практически замкнутый цикл. коммерческие ценные продукты, которые выделяются из металлургии. Э, на самом деле эти одноклеточные, э, повторяют повторяю, полностью спектр высших растений, то есть можно получить все. Можно получить и витаминные комплексы, можно получить липидную э, липидные фракции. Э, для нас, как я, как я уже говорил, интересен астаксантин, он может применяться как краситель пищевой промышленности, так и ну, благодаря своим интересным очень свойствам, он проходит внутрь клетки, это же единственный партнер, который проходит сквозь клеточную мембрану и доходит к нервного аппарату можно говорить о том, что это очень перспективное вещество в плане предотвращения онкотрансформации. не более подробно. Астаксантин Анти... э, это э, мощнейший антиоксидант, самый сильно из известных. Э, это же я сказал, это э, уникальный, это э, модулятор иммунной системы и э, э, самое важное, это то, что он совершенно безвреден, то есть на животных летальная доза не была обнаружена. В своих экспериментах мы опираемся на коллекцию Европейского университета. Это одна из самых больших европейских коллекций. В настоящее время она насчитывает порядка 1600 видов микроволновцев. Коллекция имеет международный сертификат, и это штамм, с которыми мы работаем, по середине в Центральной части клетки видно яркое пятно, это как раз астроксантин, э, который накапливается в процессе жизнедеятельности. Получая э, таким образом вторичные метаболиты и зачистки, можем ли мы быть уверены в том, что они не токсичны, что они не принесут вред людям, например, при их использовании? Для того, чтобы ответить на этот вопрос, мы провели э, интересный, уникальный эксперимент. Впервые было э, произведено совместное культивирование микроводорослей и человека. Лифоцитов крови человека. То, что мы получили устойчивую культуру, говорит о условной нетоксичности штанов. То есть культура и лимфоцитов росла параллельно, не мешая друг другу, не И этим экспериментом, можно так сказать, мы были довязываться. Помимо того, что мы ответили на вопрос о нетоксичности штанов, мы получили очень интересную систему тестовую систему для биобизометрических исследований и для исследований непрямого воздействия радиации, позванного бистемерами. Нет, тут проблема со слайдом не пропечатался. Вот. Эм, для того, чтобы двигаться как-то дальше в направлении, о котором я рассказываю, мы э, э, решили да, организовать консорциум и э, в настоящее время... В него входят два немецких университета, это научная группа из университета Венсбург, научная группа из университета Берлина, Владиславский эм, экономический университет, э, университет Шевченко,